Черноморец – самый доступный стадион в Украине. Сегодня главная арена Одессы была отмечена этим почетным званием. Поздравление и награду принял лично директор стадиона Сергей Сиволап. Сегодня такое знаковое событие. Коллектив футбольного клуба «Черноморец», коллектив стадиона получили награду, которая отмечает за заслуги перед болельщиками с ограниченными физическими возможностями. Наш стадион признан самым комфортным и самым, так сказать, удобным для посещения. Нам это приятно и приятно получать награды. Конечно, награды приятнее получать в присутствии зрителей, в присутствии многотысячного болельщиков, которые рады. Это их награда, это наша награда, это награда болельщиков, это награда клуба. Поэтому мы надеемся, что уже в ближайшее время стадион будет опять востребован. Каждый год организация Центра доступа футбола в Европе проводит в Украине и Польше так называемую неделю действий. В рамках программы организация проводит три номинации. Лучший работник стадиона, лучший болельщик с ограниченными возможностями, а также самый комфортный футбольный стадион. В этом году с невеликим отрывом, но все-таки перемег стадион Черноморец, потому что Протягом Року видно було роботу стадіону з болівальниками, Вони йшли завжди на контакт, допомагали їм у вирішенні деяких питань технічних на стадіоні, власне. І ми дуже раді, що вручаємо власне стадіону Чорноморець. Бажано було б звичайно, якби це було при заповнених трибунах під час матчу, але На, на наразі тут неможливо проводити матчі. Мы ми бажаємо повернення вболівальників.